Богородская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Ланинский переулок. Не может быть, чтоб ты такой была, лгала, жила, под тополем ходила, весь сахар съела, папу не любила, теперь и как зовут меня забыла, за то, как молодая умерла. Но если вдруг все про меня узнала, хотя чего там углядеть в могиле, да и вообще все про могилы лгут, то, что в пальто не может сыпать пылью, ботинки, ноги мертвому не жмут. Баранов, Долин, я, Шагабудин. Когда мы все когда-нибудь умрем, мы это не узнаем, не поймем. Ведь умирать так стыдно, так обидно, зато как зайчики, ужасные соседи, мы на трамвае золотом поедем. Сперва помедленней, потом быстрей, быстрей. О, мой трамвай, мой вечный холидей. И мимо школы, булочной, детсада, трамвай, которого мне очень надо. Трамвай, медведь, голубка, воробей. Уж я-то думал, я не упаду, но падаю краснее на лету в густой трамвай, который всех страшнее. А он, как спичка, чиркнув на мосту, несется, заведенный в пустоту, куда и заглянуть теперь не смею, с конфеткой красной, потной на борту. Но вот еще, что я еще хочу, хоть это никогда не закричу, а позади уже бежит стромынка. Обидно мне, что, падая во тьму, я ничего с собою не возьму, ни синяка, ни сдобы, ни ботинка, ни знаменку, ни рынок, ни Москву, а я люблю Москву. И вот шатобеду, я прямо с пушки в небеса уйду, с ВДНХ помашет мне Масловский, но мой трамвай, он выше всех, летит, а мне все жаль, товарищи мои. И воробьих, и воробьев московских. Но если бы и мне, ты тоже мог бы дать на час музеи все, все шарики отдать, все праздники, всех белых медведей, все, что бывает у других людей, и что в один стишок не затолкать, ведь даже мне всей правды не сказать. Тогда, ах, если, иначе я боюсь, тогда Барановым и Долиным клянусь, что без музеев, из последних сил, я в них всегда, как сирота, ходил. Без этих шариков, которые всегда от нас не улетали никуда, без вас, без всех, я упаду во тьму и никого с собой не утяну.